Друзья, всем привет! Сегодня я хочу вам почитать свои стихи, поделиться с вами своими мыслями и чувствами. Не копите в душе обиды, не терзайте друг друга зазря. Если любите, так и скажите, если нет, что ж, об этом тоже молчать нельзя. Если вспомните вдруг, позвоните, придите, скажите. Словом добрым согрейте сердца. Заклинаю вас, не бередите тираны, что тревожат, испепеляют дотла. Пусть рассеется мгла без остатка из души и из сердца совсем. Тело вновь обретет свою статность, вновь баланс восстановится весь. Пусть гармонией будет во всем, краски жизни играет пусть ярче, день за днем, день за днем, день за днем. Друзья, всего вам самого доброго. Берегите друг друга, цените друг друга, заботьтесь друг о друге. Всем любви, счастья и благополучия.